Ну как, искушение Трампом прошло, все. Здравливаем постепенно, все хорошо. Можно всем выдохнуть, успокоиться. А Трампа кто-то просил быть посредником? Ну, мощнейшая атака на Крым. Ну, там молодцы наши бойцы, как могли, справились. Но надо понимать, что ни одна система ПВО никогда не дает 100%, это очевидно. Очевидно те, що у пропагандистів кислі пики та якийсь не надто позитивный настрій. Бо раптом окупаційна влада Севастополя скасувала парад на 9 травня. Ну а Трамп знову зробив заяву не на користь Путіна. ЄС з тим часом планує ще більше озброїти Україну, бо не вірить у чергове перемир'я бункерного. Ну а я Інна Набок. Я знову проаналізувала, що ж там відбувається нині на болотах. Тож залишайте лайки та коментарі, і поїхали. Бо поки Путін оголошує перемир'я, щоб провести свій парад побідебєсія по 9 травня. Ну а Пісков тим часом робить заяву для світових лідерів і намагається переконати хоч когось, що Російська Федерація готова до відкритого діалогу з Україною. Ось що розповідають з брехливих екранів самим громадянам Федерації. Вірніше, ось як їх готують до перемовин. Що буде?» Если мы не доведем эту операцию до конца, перед нами пример Индии и Пакистана. И смотрите, если эта проблема не решена так долго, мы что хотим? Точно так же, как Индия жить, когда у нас под боком ядерная ненавидящая нас страна, смысл существования которой только быть анти-Россией? Мы этого хотим? Тот же самый Запад вложит все в остатки Украины для того, чтобы сделать ее так же, как Пакистан анти-Индией. Мы этого хотим. То есть в любом случае эту операцию надо доводить до конца, чтобы под, нашими, под нашим боком не было такой страны, о которой Какое вообще развитие можно представить в России тогда, когда все ресурсы, все мысли будут идти именно на то, а что делать вот с этим вот рассадником терроризма? О какой свободе? О каком, о каком благосостоянии? Все уйдет туда. И я вижу, я работаю сейчас с нашими индийскими партнерами. Я не хочу быть в их позиции, когда... Пакистан и все, что происходит там, является ну, просто оковами, гирями, которые висят на Индии, на ее руководстве и так далее. Тоже не дивуйтеся, что простые россияне еще те эксперты. Ну и их аналитика така же никчемна, как и вся федерация. По-моему, нет. Ха**ни народ непредсказуемый. Конечно, Европе не выгодно. А потому что Америка гнет свое, а Европе надо наши ресурсы. У нас страна богатая, а у них нет там ничего, ни газа, ничего. Ну, западники, конечно. Ну, западники, западники против этого. Западники. Англия, в частности, и, он даже больше больше. И Франция чем... тоже. Франция и Англия вот самые такие. Америки, ну, в принципе, в большом счете, извините за выражение, на вот Франция, это, это все мелочи. Латвия, Литва, все от нас отделились. Это не, вообще ни о чем не говорит. Америка. Она всігда піс, піс, після послі трьохсотнеї войни не вона, вона воюють завжди на чужої території. От бачите, пропагандистам вдається створювати на болотах ілюзію того, що Росія не агресор, а жертва змови. Ну а це насправді мобілізує суспільство і виправдовує війну. У якій, до речі, за слів пропагандистів та й росіян, винен колективний захід. Ну і звісно, персонально, президент України Володимир Зеленський. Зеленскому, наверное, невыгодно. Ну, мы-то за мир, конечно. Как сказать? Я думаю, вся Европа, наверное, против Кирмения. Ну, кто кто? Пальцами показывайте. Наши заокеанские друзья, которые помогают Украине. Ну, Европа вся помогает, но это по команде Америки все делается. Это сто процентов. По большому счету, я вам скажу, даже по старинному на. Никак не Ніка відговорять молі це не народ. вони як остались, так асаріс. Остались. Тож думаю, вже зараз, як мінімум, ні у кого не має бути ілюзії, що тільки Путін винен у цій страшній війні, але й усе його стадо рабів, бо їм на мізку чи на те, що від них там залишилося, можна ж намотати абсолютно все. Можна сламати волю Європи. К сопротивлению и все, ко всем этим желаниям. Как именно сломать. Где-то, на каком-то театре военных действий, может быть, самым удаленным, мы должны продемонстрировать им самим, что они не могут, даже если хотят. Вот где-то должен упасть в море и затонуть лучше их истребитель, сам. Вот, где-то где э, рассыпаться на части их боевой корабль, сам. Э, это только маленькая часть. Мы должны нанести э, Европе сегодня. Западной, прежде всего, Европе тяжелейший экономический ущерб. Мы это можем сделать сейчас, когда у них нет американской подушки безопасности, а ее нет. Например. Они, они еще и помогут. Что мы можем в экономическом плане сейчас сделать? Мы должны начать, начать вводить санкции против Европы. Какие? Тотальные. Никаких поставок, никаких покупок, блокада, отсутствие возможности захода во все порты, которые мы, если не контролируем, то можем оказать влияние наши страны, страны союзники, партнеры и друзья. Давайте быть честными, мы и нефть и газ продаем в Европу. Да, поэтому тоже отказаться от продажи. Мы можем, у нас есть альтернативные рынки. для этого нужно ну, политическое решение, но ну мы давайте должны... быть объективными. Нет, Ничего Чего нет? Ну, в таком объеме альтернативных рынков нет. Значит, надо потерпеть. А от пропагандисти, хоч щодня в своїх студіях і брешуть та поширюють купу фейків і транслюють наративи Кремля, насправді ж все то розуміють. Тому прагнуть мати щось десь за межами своєї федерації. І тут, знаєте, не треба далеко ходити, бо навіть палкий прихильник кремлівського диктатора, рупор Путіна Соловйов, спочатку значить розповідає, як треба любити Росію і розвивати внутрішній туризм. Так и здесь. Может, нам все-таки уже ну, пора по-другому относиться. Так же, когда мне на полном серьезе говорят, что вы что, не понимаете, деньги в экономике. Да у нас деньги, которые у народа в экономике. Возьмите пример того же Китая. Внутренний туризм сумасшедший. Мы не способны свой внутренний туризм развить такого уровня, чтобы это было. Не собирайтесь там критиковать властей, которые этим занимаются. Хотя просто хочется взять и всех собрать, там региональщиков, вот за это отвечает, и отправить на экскурсию в Китай. Не деньги нужны. Воля и ум. И жесткие наказания. Ну и все бы ничего, а потом ось это. Есть нюанс. Вот у тебя никогда не было мысли национализироваться. Ну уже с этой виллой Значит, а, на ком? Ну в Крыму виллу построй такую же. Ну мне не нравится погода в Крыму. Мне не нравится инфраструктура Крыма. Я был последний раз в Крыму в 82 году. И мне там не понравилось. Сочи. Притом, я из Сочи был, мне из Сочи не нравится. Алтай, Байкал. Туда лететь далеко. И да, я купил дом в Италии. И никогда не скрывал. И не один. И мне нравятся наши эти расследования. И что? То есть, получается, если бы я ездил и платил за проживание в гостинице, это было бы нормально. А если я посчитал, что дешевле купить дом, потому что когда ты всю свою гигантскую семью вывозишь, знаешь, на пару месяцев, то спрашиваешь, ребята, а сколько у вас вообще все стоит на самом деле? А чого ж ти свою та сім'ю вивозиш? Сидіть собі у своїй федерації та насолоджуйтеся А ні. І знаєте, це ще раз свідчить про те, що люблять ось всі ці пропагандисти Росію тільки в своїх студіях, в яких, до речі, завзято таврують ЄС, НАТО, Гейропу і Бандерівців. А от насправді вони не проти жити десь у затишному маєтку на березі Середземного моря. Ось такий Соловйов в московських значить кабінетах. Такий собі лицар російського патріотизму, що стоїть на варті скріп. Ну а насправді розуміє, що краще милуватися з заходом десь з вікон віла в Іспанії. Ну і поки Соловйов мріє, путін свої вологі фантазії намотує на мізки іншим. Ну разом з ним і Сабянін Ітоги роботи за останній рік. экономика приросла на 5,5%, а вообще за 6 лет во время и пандемии, и санкций и так далее экономика Москвы выросла на четверть такая неплохая динамика, причем... В результате развития экономики. И то, что по паритету покупательной способности Москва заняла среди крупных мегаполисов мира второе место после Нью-Йорка, да и разница не очень большая, то это, конечно, вот это и есть основа. Серьезно? А ось видео россиянам не хочет показать? Город Сургут, Ханты-Мансийский автономный округ. Где нефть и газ. У нас в дворе, у нас детские площадки, вот такие. Экономики говорят, растут. Мы обогнали этого. Японию, мы обогнали Германию. Сейчас занимаем то ли второе, то ли третье место в мире. И вся Европа, и вся Америка нам завидует. Вот нам рассказывают каждый день. Сейчас я вам дорожки покажу. Вот эта дорога. Дворе у нас. Вот. Здесь ни разу ослаб не ложили. Ни разу. Я сколько, 30 лет в Сургуте. Вот это все советское. Я Советского Союза. Наследство. А, поэтому нам показывают все время по телевизору достижения. Как мы в космос полетели, там города строили, какие дома строили, нам показывают по телевизору. И хвастаются. Потому что при нынешнем власти 35 лет нет достижения. Только воруют. Вот у нас дворы. вулиці, такі это Точно нам Європа завидует. Смотрите. Нам так завідують. Ось так і живемо. Город Гереса рвут, где газ. Як вам такий поворот? Напишіть у коментарях. Тим часом зі своєю глибокою аналітикою винирнув з дна алкодепутат Гурульов. на фоне вот этих переговоров, которые сегодня идут. И перемирие вообще для войск это не очень хорошая тема. Ты это не хуже меня знаешь, потому что, честно говоря, начинает расхолаживать войска и на переднем крае не сильно понимает, почему сегодня воюем, завтра не воюем. Но, тем не менее, есть политическая воля, значит, ее надо выполнять. Это никуда не денешься, не обсуждается, как говорится. А вот то, что перейти к основным общевойсковым операциям э, в масштабе там, Розсікаючих і сходящихся ударів, як це по нормальній науці войне ділиться. Ну навірне к тому ділу вже пора прийти. Ба більше Грульов знову почав діставати свої нафталінові погрози, бо ж у нього завжди одна відповідь на все: ще більше бити, ще активніше знищувати. Це що виходить? Ось він справжній мир від поплічників Путіна. Надо послідувати граміть доврім тільки в ядерній війні. Тому ударні групування ціль грубо, один регион Украины. Цель разгром той группировки, которая предстоит. Вот. После этого что? Вышли на рубеж, восстановили боеспособность, отработали по тылам, потому что там будет немедленное количество тех, кто останется, их надо будет тоже уничтожать. Взяли под контроль всю инфраструктуру той территории, которая освобождена, Тетка наладили комендантскую службу тыл, подвоз, антидиверсионную деятельность. После этого восстановили боеспособность. Группировкой опять что? Нацелили следующий регион. Ну или группировку противника, которую необходимо разгромить в той или иной местности. Ну и еще один не циничный и бредкий про так званый перемирия. Ось, как заговорил. Я лично считаю, что никакие договоренности с Деленским заключать не стоит. На мой взгляд, опять же, моя личная позиция, она такая достаточно радикальная, просто я, ну, опять же, хотелки это одно, мои личные, там, реальность это, это другая. Я считаю, что до тех пор, пока украинская государственность будет существовать вообще в любом виде, она будет потенциально представлять угрозу для России, потому что в отдельном виде Украина всегда... Запад буде використовувати як антиросію. знову ж таки після всього цього, після заяв Путіна і його пропагандистів, Соловйова, Міхеєва, Гурульова і так далі. Я нагадую, з терористами і вбивцями немає про що говорити. Тому що б там не відбувалося в кремлівських студіях. Ну і звісно, на міжнародній політичній арені нам з вами своє робити. А це означає невпинно підтримувати наші сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди. де їм місце. Ну а с вами була я, Інна Набок. Бережіть себя, бережіть Україну і побачимось.